В этом ролике я расскажу про уличный диван, как и из чего его сделать, сколько стоят материалы, какие материалы использовались и сколько стоят аналогичные изделия, если их заказать где-то. У нас этот диван сделан для террасы и состоит из двух частей. Он угловой. Основной материал — это строганный брус 95 на 45 мм и доска 145 на 22 мм. Пиломатериал я закупал на Пилораме. Брус по где-то 700 рублей, доска 570 рублей за 6-метровую. Если покупать где-то типа Leroy Merlin, будет ровно в 2 раза дороже. Размер этого дивана 2,5 метра на 2,2 метра, поэтому все схемы, которые будут приведены дальше, они будут именно для такого размера дивана. Первым делом я нарезал материал для боковых спинок, их всего 3, в соответствии с спецификацией. Потом все это хозяйство отшлифовывалось, шлифовали шлифмашинкой и зерном 120. Далее на ровной поверхности выставляю каждую спинку и собираю по приведенной схеме. Обязательно нужно контролировать наличие прямых углов. Плюс для того, чтобы доски не растрескивались, отверстия для саморезов нужно предварительно засверлить. Ну и до конца самореза не надо закручивать, нужно оставлять где-то 1–1,5 см. Проверив окончательно прямые углы, потом уже подтягивать. Если где-то все-таки пошла трещина, бояться этого не стоит. Потом можно столярным клеем склеить и притянуть струбциной. Ничего не развалится, это точно. После сборки спинок идет сборка оснований. Здесь действует такое же правило прямых углов. Сначала собирается большой прямоугольник, а потом добавляются ребра жесткости. Когда все детали готовы, для защиты древесины нужно покрыть маслом и воском. Мы используем Гаппа 0,35. Ссылка на него будет в описании. Также будет в описании ссылка на инструмент и метизы, которые требуются для сборки. Далее крепим основание к спинкам. Я притянул их друг к другу струбцинами, чтобы они не расползались. Потом засверливаю для крепежа отверстие сверлом на 8,5. Ну а далее скрепляю мебельным болтом длиной 90 мм и 150 мм соответственно. Под гайку с нейлоновой вставкой подкладываю усиленную шайбу, чтобы ничего не растрескивалось. Потом к основанию с одной спинкой прикручиваю бруски длиной 70 см, 35,5 см. Ну и также засверлив, притягиваю их мебельными болтами. Теперь можно прикручивать доски сидений, и после того, как они прикручены, вот эти вот ограничители прикручены и стянутые мебельные болты, вся конструкция обретает так называемую проектную прочность, то есть она не шатается. Стоимость материалов я указал в спецификации. Как видно, на все про все потребуется 7500 рублей и 22 часа свободного времени. Ну и небольшой парк электроинструмента. Если таких диванов собрать 3-5 штук, то время на его изготовление уменьшится в 2 раза. Конечно же, нам в семье хотелось иметь комфортную зону отдыха на террасе. И мы приценялись к диванам, к уличным диванам, угловым диванам. Но каркас такого дивана стоит от 20 тысяч и выше. Я уже молчу про подушки, это вообще отдельная тема. Поэтому я решил каркас сделать сам. Ну а жена пошила, изготовила такие прекрасные подушки. Надеюсь, мое видео вдохновит кого-то сделать нечто подобное также для себя своими руками. Но, возможно, кто-то знает, как сделать лучше. Напишите в комментариях, что я сделал не так, по вашему мнению. Пока. Основной материал — это строганный брус. Косить начал. Ёбаный сосед.